В некотором царстве, в некотором государстве жил-был царь. Наскучило ему ходить холостому и задумал жениться. Долго приглядывался, долго присматривался и никак не мог найти себе невесты по сердцу. В одно время поехал он на охоту и увидал на поле пасет скотину крестьянская дочь. Такая красавица, что ни в сказке сказать, ни пером написать, а другой такой во всем свете не сыскать. Летела голубь, летела сизый сад за голубицею, шел удалый молодец красной девицею. Летела голубь, летела сизый сад за голубицею.